Хочешь, открою секрет? Как преодолевать тяготы и невзгоды? Будь стойкой и верь в добро. Она будет тебе как мама, а ее милые дочери станут тебе сестрами. И где бы я ни был, мне будет за тебя спокойно. Может, тебе будет удобнее завтракать после нас, Элла? Да, матушка. Полно, что за матушка? Мадам, хорошо? Чумазая Эллушка. Эллушка. Золушка. Стой, стой, стой! Не испугались? Как вас зовут? По-разному, неважно. Простите. Вы не виноваты? Уверен, что вы тоже. Надеюсь, мы еще увидимся. И я надеюсь. Элла, даже в твоем мизинце больше доброты и великодушия, чем у иных людей во всем теле. Это мамино старое платье. Как можно ехать на бал в этих старых и драных лохмотьях? Забудь о бале, твое место тут. Душа моя, что за слезы? Кто вы? Так-то лучше. Моя фея крестная. Так, где мышота? Хрустальные. И при всем при том, удобные. Ну, вперед на королевский бал. Все на вас смотрят. Поверьте мне, все смотрят на вас. Где вера в добро, там и доброта. А доброта — это и есть волшебство. Нет! Нет! Я должен ее увидеть. Не это ли ты ищешь?